В нашем сервисе Mitsubishi Pajero третьего поколения 2006 года выпуска. Пробег на данном автомобиле 290 тысяч километров. Это наш постоянный клиент, и он обслуживает у нас уже не первый свой автомобиль. Были жалобы на сильную вибрацию. На данном автомобиле 2 кардана. Диагностика выявила неисправность в переднем. Сняли кардан, заменили переднюю крестовину и сделали балансировку. Установили кардан на законное место. Стоимость данных работ составила 10 100 рублей. Записывайся на бесплатную диагностику, ссылка в шапке профиля. А для наших подписчиков специальная скидка в описании под этим роликом. Увидимся!